Всем привет! С вами Настя. И сейчас я хотела бы рассказать, как сделать э, деньги для Google. Для этого нам понадобится банковская подделка, они а продаются во всех магазинах. Вот. Нам не нужна сама вот эта ден денежка, а нужно вот эту вот эту Вот Можно все нарисовать. Э, нам нам пригодится кусочек любого любой сны, сны бумаги двухсторонней и клей и ножницы может может еще видео где флажок делаем э, так ну начнем давай э, и вашу руку банковскую Надо, конечно, подделку поделка Вырезаем. Вырезаем чтобы у вас были это полностью. Все вырезано. Так, вот. Надо получиться примерно вот так. Берем клей время вашу Ты какой? Нет, тут кстати, самое. в данном случае 500 или 5000? 500 рублей. Так, берем на бумагу и приклеиваем. Э, так. Ой, вот. Мало там приклеим, так. Вот. Ага, mhm, вот. и вырезаем вашу банкрот. Вот. и три вырезаем полностью не было видно голубого. В данном случае у ну, меня голубой цвет. Вот. У вас должно получиться вот так. Вот. Можно просто вырезать и все, но вот не как-то. Ну, не красиво что то Вот, ну, просто переклеить и все. И вырезать. Вот здесь как бы это было денежка. Который, например. Ну вот, который у mm -hmm. меня уже есть нет уже Я увидела сайт Вот. Она so, okay. mm -hmm. вот вся so, okay. mm -hmm. ah, такая. Mm -hmm. mm -hmm. uh, вот. Вот. А, этот Ну вот. Такая у нас Это еще просто. Секунду. Так, мы можем взять О, в данном случае у меня из этого и. А еще на Новый год, это, 20, 20, 10, это 100 долларов. Можете просто взять, шагнуть по всем разным сторонам. Вот. А вот, вот денежка Итак, сегодня мы сделали деньги для кукол. Спасибо, что посмотрели это видео. Может это вам пригодится. И, кстати, можно еще самим все Для этого нам понадобится также снимать бумага вырезаем полосочку, выравниваем. Я сразу вырезать ровно не могу. Вот, это примерно так. Ты что, Так. колпачок потерялся, а один я уже готов. Берем. И ну, к примеру, сейчас нарисую 100 рублей. ой, сегодня мы сделали деньги для околков. Если вам, если вам понадобилось и пригодилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, и до скорых встреч, мы с вами еще увидимся. Ну, пока.